Здравствуйте, меня зовут Калинина Елена, я педагог RoboQuantum. И сегодня мы с вами проведем мастер-класс «Метательные машины древности». И сегодня мы с вами будем делать катапульту с храповым механизмом. Немножечко хотела бы вам рассказать о истории создания катапульты, которая пришла у нас из древности. И мы сегодня рассмотрим метательные машины от праши, лука до гастрофета, арбалета, анагра и требушета. Праша. Праша – это древнейшее метательное оружие. Прашу изготавливали чаще всего из плетеной веревки или кожаного ремешка с расширением посередине, куда у нас вставлялся камень либо метательный снаряд. На одном конце ремешка делали петельку, которую цепляли за палец. Во время метания другой конец отпускался, и праша разматывалась, выбрасывая снаряд в цель. Далее у нас идет лук. Лук – это самое древнейшее метательное оружие. Так, в пещере Субуду в Южной Африканской Республике ЮАР археологи нашли каменные наконечники стрел возрастом около 60 тысяч лет. Лук имеет два упругих на изгиб плеча, верхнее и нижнее плечо, которые после отпускания натянутой тетивы вращают свою первоначальную форму за счет сил и упругости. Чтобы запустить стрелу дальше, нужен лук с более толстыми и длинными упругими элементами, но и сил для натягивания тетивы нужно будет потратить намного больше. Гастрофет. Примерно с IV века до нашей эры в Древней Греции начали использовать гастрофет. В буквальном переводе брюшной лук. Это ручное метательное оружие использовал механизм, напоминающий храповый, для завода тетивы и более мощные упругие плечи. По сравнению с луком. Чтобы зарядить гастрофет, нужно было упереть один конец в землю, а на другой надавить всей своей массой животом. Позднее у римлян и в средние века такое орудие получило название арбалет, от латинского аркабалист. Далее давайте рассмотрим с вами аксибелис, станковые луки. Греческий аксибелис или станковый лук – логичное развитие гастрофета. По увеличению его пробивной силы и дальности стрельбы. Тяжелый механизм устанавливался на лафет, опорную раму для орудия. Заряжение такого оружия происходило при помощи ворота, барабана с рычагами, на которые наматывался канат, натягивающий тетиву, который приводился и в действие. Дальше у нас анар. Анар – это следующий этап развития античных метательных машин. Он появился в древнеримской армии в III веке до нашей эры и исчез вместе с Римской империей. В отличие от предыдущих торсионных метательных машин, анагр имеет один рычаг и один торсион, то есть представлял собой одноплечный полинтон для метания камней и других тяжелых предметов. Катапульта с ложкой. Смотрите, здесь вот есть своего рода ложка, известная всем из голливудских фильмов. Это упрощенная конструкция анагра. На самом деле в анаграх на конце метательного рычага была праша, которая дополнительно ускоряла снаряд. Рычаг возводился в боевое положение с помощью ворота. На стопорной балке был валик, место удара рычага. При резкой остановке метательного рычага снаряд продолжал лететь по дуге и выходил из проши верхней точки, что придавало ему дополнительную кинетическую энергию. Древнегреческие эфтетоны и полинтоны, древнеримские скорпионы и баллисты. Для того, чтобы метать еще дальше, изобрели торсион. Торсионные метательные машины использовали уже не энергию упругу согнутого тела, а упруго скрученный канат, сделанный из конского волоса или животных жил. Но внешне такое устройство напоминало гастрофет. Также два плеча, только в виде рычагов, закрепленных одним концом в пучке из канатов. В Древней Греции метательные машины с торсионным механизмом для стрел получили название эфтетоны, а для метания камней – полинтоны. Позже в Древнем Риме легкие эвентоны, стреляющие стрелами, начали называть скорпионами, а камнеметы называли баллистами. Требушет. Требюшо. Требушет от французского требюшо – весы с коромыслом. Древняя метательная машина для метания камней и других снарядов при помощи системы рычагов и проши. Пожалуй, первым прообразом требушета была праша, привязанная к длинной палке и метаемая с руки.
По древнегреческой классификации такие устройства можно было отнести к палинтонам. В требушетах не было упругих элементов. В качестве источника энергии была или мышечная сила, когда нужно было тянуть рычаг с помощью каната, или потенциальная энергия поднятого груза. Чем выше и тяжелее был противовес, тем мощнее была метательная машина. Катапульты и механизмы из античных метательных машин пришли в современные машины и используются в технике. Это стартовые катапульты, которые начали свое широкое применение на авианосцах еще в первой половине 20 века для разгона до полетной скорости палубных самолетов. Такие работы вели все промышленные развитые державы. В СССР в 30-е годы также проводились опытные работы по запуску гидросамолетов с коротких разгонных площадок. Вот только сесть в самолет обратно на такой корабль уже не мог. В наше время применяются стартовые катапульты и для запуска беспилотных летающих аппаратов. Также концерт Калашникова выпускает беспилотники, которые можно запускать и безнаправляющие, как из рогатки. Например, таким образом катапультируется прямо с руки военный бипилот зала. Сегодня мы с вами сделаем метательную машину. У нас будет катапульта с храповым механизмом. Я думаю, что слово катапульта все вы уже слышали и неоднократно. А вот храповый механизм, слово для некоторых может быть и новое. Храповый механизм – это механизм, который обеспечивает свободное, линейное или вращательное движение только в одном направлении, блокирует движение в обратную сторону. Храповый механизм состоит из двух основных деталей. Это собачка, защелка-фиксатор, стопор, деталь, которая обеспечивает непрерывное, линейное или вращательное движение в прямом направлении, но блокирует обратное движение. Вот я вам пример собрала храповый механизм, в котором есть у нас собачка и зубчатое колесо. Или зубчатая рейка может использоваться. Зубчатое колесо, вы все знаете, что это деталь, на которой нанесены зубчики, которые, как правило, скошены в обратную сторону для большего сцепления у нас с собачкой. Вот, например, рассмотрим мы такой пример, что мы вращаем наше колесо, зубчатое колесо, в одном направлении против часовой стрелки получается у меня. Но если мы будем крутить по часовой стрелке, как бы мы ни прикладывали усилия, уже нам повернуть будет невозможно. Либо у нас будут ломаться зубчики. Такие механизмы у нас применяются в часах. Дома я вам предлагаю еще вспомнить, где же могут применяться у нас такие механизмы. И в комментариях после нашего мастер-класса ответить на этот вопрос. Самые активные наши участники будут награждены памятным призом и будут приглашены также для занятия в наш робоквантум. Сейчас я вам предлагаю начать сборку нашей катапульты. Для этого нам потребуется базовый набор Lego EV3. Что нам для этого нужно? Нам потребуются балки, нам нужно будут соединительные штифты, также нам нужно будет зубчатое колесо, шестеренка и оси. Сразу вам, ребята, я задаю вопрос, как можно без линейки измерить длину оси? В комментариях самые активные. Жду ваших ответов. Ну что, приступим. Для этого мы собираем с вами саму установку. Для этого нам потребуется вот такая вот деталь, рама. К нее мы вставляем у нас наши соединительные штифты. Я думаю, что у всех у вас есть наборы Lego Техник, где такие детали у нас присутствуют. К этой раме мы крепим нашу балку. Она немножечко отличается от балки, которые у вас есть в Lego. То, что у нас здесь имеются отверстия, а на ваших деталях, возможно, это соединительные клипсы. Таким образом, нам нужно будет прикрепить две
балки друг на друга для большей устойчивости нашей конструкции. Все, мы соединили. Теперь нам нужно с вами собрать стоечку, которой у нас будет... Хочу сказать, что для нашей конструкции еще потребуется вот такая вот резинка, канцелярская резинка, которая будет у нас являться нашим спусковым механизмом. Вот. Нам нужны будут соединительные элементы, шнекеры. К ним мы прикрепляем, чтобы вам было удобно, палки. И с другой стороны. Вот у нас что получилось. Для устойчивости мы с вами возьмем балку поменьше, соединительные штифты, чтобы интереснее. Так, нет, это, наверное, большой будет не очень красиво смотреться. Возьмем балку поменьше. Здесь еще штифт, который будет крепиться в наш спусковой механизм резиномоторный. Дальше мы с вами сейчас будем пусковой механизм делать. Он у нас делается следующим образом. Лишние детали мы убираем с вами. Теперь у нас будет, с вами будем делать шестеренку, устанавливаем. Куда мы будем с вами крепить рычаг. Для того, чтобы зафиксировать шестеренку, фиксировать ось. Берем штифт с полуосью и нашу чашу. Сейчас мы будем с вами делать чашу нашу, которая будет, где у нас будет наш метательный снаряд находиться.
мы сейчас будем с вами делать пусковое устройство. Для этого нам нужно будет взять соединительный штифт и уже взять нам оси чуть поменьше. Между собой мы их соединяем. Чтобы вам было видно. Сразу заранее мы сюда петелькой присоединяем нашу резиночку, нашу канцелярскую резиночку. И чтобы наши шестереночки между собой взаимодействовали, мы сюда еще шестереночку меньшего размера прикрепляем. Чтобы нам спусковое устройство сюда присоединить, мы с вами также сюда крепим уже на ось чуть-чуть поменьше. Сюда сейчас ось поменьше. Как раз мы сейчас будем с вами делать храповый механизм. Будем непосредственно делать собачку, фиксатор. Для этого нам нужно будет взять оси, сделать такую удобную ручку, соединительный штифт, соединяем между собой. И вот такой вот, так сказать, рычаг, получается у нас вот такой вот рычаг, мы устанавливаем на нашу катапульту. И смотрите, здесь у нас как раз происходит наша собачка, она входит в шестереночку и ее фиксирует. Все, мы уже ее не можем никуда с вами свернуть. Отцепаем, и у нас уже наш поворотный механизм, он уже у нас работает. Вот. Для того, чтобы была наша конструкция поустойчивее, мы для нее сделаем подставку. Вот такую подставку. Либо вы сами можете придумать для лучшего передвижения своей катапульты, потому что в древности катапульту ее же перемещали, она не стояла только на одном месте, ее перемещали с одного места на другое. И вы можете как бы стоечку сами уже придумать для своей катапульты. Но мы вот такую сделали для устойчивости. Вот. Теперь нам нужно сделать с вами пусковой механизм. Нашу катапульту мы должны установить в положение. А у нас было под углом, так, чтобы нам не мешало ничего. Положение, когда же оно у нас будет. Лучше всего ставить под углом 90 и 45 градусов. Но вы потом можете опытным путем уже сами как бы посмотреть, как же вам лучше будет для дальности полета и для меткости стрельбы, как же лучше вам расположить. Вот, но так как нам будет не очень удобно съезжает наш конструкт, мы ее поставим с вами на маленький такой пьедестал. Также мы соединяем между собой соединительными штифтами. Как я уже сказала, вы можете сюда сделать колеса и какую-то придумать свою конструкцию. Все, у нас теперь стоит она очень устойчивая.
У нас получилось здесь вот такой-то храповый механизм. Не от слова храпеть у нас это слово произошло, а из-за того, что когда у нас срабатывает наш механизм, вы на велосипеде все, наверное, катались, когда вы крутите педали в обратную сторону, он начинает у нас трещать. Вот от этого слова у нас и произошло, что от этого звука, что он издает треск, и он как бы подхрапывает. Вот у нас получилась такая вот конструкция. Теперь нам нужно ее с вами, эту конструкцию, отрегулировать. Каким образом? Мы зафиксируем, мы отводим наш механизм для стрельбы и фиксируем нашу шестереночку. Все. Если в прошлый раз мы с вами делали катапульту, нужно было постоянно держать наше метательное приспособление, то сейчас за нас все это делает храповый механизм. Смотрите. Можете также придумать свою конструкцию метательной катапульты, метательной машины. Вот. Все, конструкция у нас готова. Для снаряда мы берем какую-то деталь из лего, но ни в коем случае, конечно, не берем мы с вами металлические шарики, дабы избежать неприятностей. Вот. Такой катапультой вы можете, вот уже она выстрелила в меня, вот, со своими друзьями придумать себе какую-то интересную игру. Также, например, взятие башни противника, приготовить там из картона либо бумаги, сделать башню и потренироваться на точность запуска, на точность попадания. Также можно придумать правила игры на меткость стрельбы. Например, каждому раздается по 6 снарядов. Снаряды вы можете сделать самостоятельно из деталек лего, либо просто вот такие вот взять шестереночки. Также, если у вас будут большие детали, вы можете как бы корзину, где у вас будут лежать ваши снаряды, сделать побольше. Давайте еще раз попробуем. Также вы можете посмотреть, от натяжения нити будет и зависеть дальность у нас полета, либо как-то усовершенствовать свою конструкцию, чтобы ваши детали меньше, как бы силу трения меньшую создавали. Так, ну так как у нас... Сейчас мы попробуем с вами на меткость стрельбы попробовать и попасть в одну из ячеек нашей коробочки. Также вы можете сделать свою коробочку и от размера ячеек, например, здесь какие-то нарисовать баллы. Здесь 5, здесь, например, 20 баллов. Здесь, так как ячеечка у нас крупная, здесь будет всего 5 баллов. И со своими друзьями потренироваться на меткость попадания. Кто больше очков у вас заработает. Ну что, поехали? Нет. Что-то у нас нужно будет еще отрегулировать, либо немножечко нашу конструкцию подзакрутить. Но я думаю, у вас получится, и ваши каникулы пройдут с пользой и с удовольствием. Что-то у нас... Можно вот здесь вот немножечко натяжение сделать, либо у нас сделать угол как бы атаки немножечко побольше. Зафиксировали. Снаряд пока отложим. Можно немножечко силу натяжения увеличить. Натяжение нашей резиночки увеличить. Оттягиваем, фиксируем. Вот видите, уже получилось. Дальность полета у нас, ну, примерно на метр.
Вот такую вот катапульту с храповым механизмом мы сегодня с вами сделали. А уже саму подставку вы можете сделать по своему усмотрению. Ждем ваши фотографии, фотографии ваших работ, ваших катапульт, которые у вас получатся. И либо придумайте какую-то игру, где можно нам с вами применить нашу сегодняшнюю катапульту. Всем большое спасибо!